Друзі, всім привіт! Ви на каналі udm Ізраїль і сьогодні до вашої уваги історія Геннадія Ніжника, реконструктора, історика, коваля і волонтера. Людина, яка не залишається остро ні війни в Україні, ні війни в Ізраїлі. Напишіть мені в коментарі, чи цікаві вам такі історії, і якщо знаєте таких небайдужих людей, то ось там в коментарях я вас люблю. Чекаю. І не забувайте вподобайка, коментар, поширення. Це все працює для того, щоб українського контенту у всьому світі, і зокрема в Ізраїлі, ставало більше. Гарного перегляду! наш клуб Иерусалимское королевство занимается исторической реконструкцией 12-го столетия, 12 эпоха крестоносцев. И наш флагманский, наш флагманский проект это реконструкция боя при рогах Атина. Это июль 1187 -го года, где Саладин разбил крестоносцев. Очень просто разбил, тотально уничтожил всю армию и уничтожил государство. И каждый год мы эту эпопею реконструируем. Есть, это, ну, это, поход, поход такой медитативный. больше, больше время подумать. Поход, потом мы делаем бой, на бой приходят зрители, и вначале, когда мы собираемся, приходят зрители, мы даем два фестиваля, вот, а потом между ними два дня поход. И я реконструирую человека, который участвовал там в бою, участвовал, погиб, был взят в плен, был казнен, он хамил хорошо, Саладину в плену. Реджинальд де Шатион, 63 года ему было, это щит его семейный. Вот, ну, там, меч. Это тюркская, это мои дочки соблюдают. я одеваю, 16 килограмм. Называется обер по-французски, да, кольчуга. Примерно 35-40 тысяч колец. 16-17 килограмм. Щит, как бы, это щит моего друга. Мусульманский щит, он сейчас в армии, в Газе. Пока у меня хранится. Ага. У нас как раз в основном реконструк... те, те, кто реконструирует мусульманскую часть армии, их как раз больше призвали, потому что там больше молодежи. Uh -huh. Так как-то сложилось, вот, что именно реконструкция мусульман... А те, кто реконструирует европейцев, больше люди моего возраста. То есть я уже свое служил, и как я не рвался, уже меня никуда не берут. А чему вы выбрали саму эту битву? Я вот вас... Я спрашиваю, да, почему это же битва, которая... На самом деле мы же не крестоносцы, на самом деле не католики. Нам интересно события. Конечно, мы переживаем. То есть как ты входишь в образ. Это очень интересная драма. Это драма, то есть есть цепочка событий, это событие очень хорошо описано. Последние три дня жизни государства, государства, которое существует уже 90 лет. Просто государство, целая цивилизация. Ну, люди живут, да, то есть что, -то, что -то происходит, строят, живут. И за три дня происходит цепочка событий, где-то обратимо, где-то нет, когда все это исчезает. Причем у них была хорошая экономика, хорошая армия, ими правили умные люди. И, были умные, были немножко сумасшедшие, были э, психопаты, ну, как всегда бывает, да? Mm -hmm. э -э все у них когда-то было очень хорошо, пока все вдруг не закончилось. А это а причина того, что все закончилось? А вот до сих пор это очень интересно. А вы для думает... себя вот... В... Ну, Double говорят, да, да, там слабая центральная власть была, там бароны творили, что хотели, пришел сильный лидер у мусульман Саладин. Кто-то говорит, изменение климата, иммиграция тюркских племен, которая длилась уже несколько поколений. Все вместе. И цепочка безответственных решений. Жара. Я не верю в жару. Жару всем жарко. Всем было жарко. И это событие очень подробно описано. У нас есть живые люди. То есть у нас есть имена, персонажи, и у нас есть километры, у нас есть дорога, у нас есть место. И мы знаем, что происходило. В чем они описывают с разных сторон. Спорят друг с другом, Те, кто выжили, конечно. Да? То есть кого убили, тот уже ничего не написал. Точно, мы наверное, вашей реконструкции. Это то, чем вы найдовше занимаетесь, правильно? А, сколько, классный роки? На 12. Это хобби. Это было хобби. Я вообще по образованию археолог. 15 лет я работал гидом до короны. Вот. А это было хобби. хобби, которое как бы сочетается. да. А в последнее время это стало еще, более, еще и специальностью второй моей. Уже основною теж. Угу, угу. Тобто ви реконструюєте основна битва, це Хотинська, про сказали, так? Так, да, бой Прихотіні, так. Да. Так, але окрім цього, ви і реконструюєте інші якісь битви. Є у вас, Не чи... только... Не, битва, ми реконструюємо епоху. І ага, в рамках епохи є реконструкція битви. У нас ще є стаціонарні проєкти, ми реконструюємо ніяку епоху, ніяку культуру. И в рамках этой культуры ты выбираешь какую-то тему, какой-то образ. Да? Ну, я стал специалистом, э, ну, я сначала ткачеством занимался, сейчас я больше по металлургии, это тема моей научной работы. Я занимаюсь кувальством, да, я занимаюсь вот, кузня у меня, э, фехтованием, понятно, вот конная тема, вот купил лошадь, занимаюсь верховой ездой именно, средневековой выездкой. Дочка занимается турецкой больше, восточной. І так ви коли почали займатися реконструкцією, битв, зокрема, тоді, мені здається, трошки була да. спокійніший період. Так. так? А зараз почалася повномасштабна війна в Україні, де ви народилися. І в Ізраїлі, в принципі, вже майже рік скоро, як війна, теж війна, так, повноцінна війна, тому що і на півночі, і на півдні немає спокою. А как вы себе поясняете, так, что это ваша фактично профессия переросла уже в стиль життя, выходит? Наша реконструкция не совсем, это не про войну, это про человека на войне. Про человека на войне, я сказал, в основном тема дороги. Время дороги есть время подумать, время похода. Мы делаем поход, такой тяжелый, серьезный поход. И мы, конечно, в этом году сомневались стоит ли нам делать реконструкцию Хатина на фоне всех этих событий и пленные он а на самом деле сцена взять я в плены, казни пленных и на фоне всех этих событий вот и я посмотрел как, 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 как там в Украине как Ярема да они делают я все смотрел они делают делают мероприятия, я с ним говорил говорю как вот, что он говорит это очень важно людям важно мы решили тоже это очень хорошая тема сейчас мыслить все что происходит именно историческая реконструкция и плюс конечно людям важно заниматься чем они занимались то есть продолжать жизнь, то есть жизнь должна продолжаться. И мы решили сделать в этом году. И, конечно, вот э, я смотрел, что, что у РМ там происходит в Украине, в Тустане. Понятно, что у них там мало, у них там все призвались там. Вот, они, они, они робят, да, робят то, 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 то фестиваль. Вот я ездил к ним на, этот, э, на конференцию в Кремнез Подольский. То есть они работают, они працюют. Они працюют, и ты должен работать. То есть время таких, таких событий, то есть героизм не только на фронте, на фронте в первую очередь, это еще нужно делать хорошо свою работу. То есть каждое утро вставать, приходить на работу и делать все хорошо. Кто может? Да, вот. Я уехал, я, я уехал вот там где-то помогать, там, вывозить собак, там, возить деньги, покупать лекарства в армию. Но я знаю, что у меня дома сидит жена, которая занимается детьми. И все у меня нормально. А дети занимаются собаками. Да? И каждый, каждый делает свою работу хорошо, поэтому я могу уехать куда-то и делать где-то для кого-то. Это рабочий, да. То есть мне, когда нужно что-то по занам, клуб, uh -huh. нужны какие-то там ножи, гвозди, что-то металлическое, я это делаю. Uh -huh. Вот. Плюс мы много работаем в образовательной сфере. Да. Нас приглашают все-таки заповедники, музеи, в школы. С музеями много uh -huh. работаем, с национальными парками. И там мы зарабатываем гроши, где мы отчисляем 10% зарплаты. У нас есть общая касса, с этого мы проводим большие мероприятия uh -huh. по живой uh -huh. истории традиционная древняя технология еще до индустриальной революции. То есть мало того, что здесь меха ручные, да, камерный мех, это древесный уголь, не антрацит. Вот мы разогреваем железо где-то до 1200 градусов. Mm -hmm. Все это не мангал, сюда нельзя мясо поставить, сразу угли будет. Пробовали. То есть кузня и то, что с Ковальцем связано, у вас появилось в жизни через вашего друга с Украины. Правильно я понимаю? Не, э, по это из реконструкции. То есть нужно было, нужно было сделать правильный щит. Там должны быть кованные гвозди. Угу. Гвозди надо выковать. Я пошел на курсы кузнечного дела. Вот, и научился столковать. А когда я приезжал во Львов, на фестиваль там, сейчас даже когда в Европе было, остался через Лев проехать там на обратном пути в Израиль. Вот, у меня там родственники, одноклассники. Вот, и я в 35-й школе учился во Львове. и друзья, и реконструкторы. Я с ними уже в Европе познакомился. Вот. Они приезжали к нам сюда, на Хатин. Вот, Петро приезжал, Ярема приезжал. Вот. И Игорь Кузнец, да. Я к нему заезжал сюда, я помню, я ему говорю, я буду во Львове, там, там три дня, да, я к тебе заскочу. Да, не мастер-класс там по кузнечной сварке. Он говорит, хорошо, я к нему заезжаю. Вот мы куем. Я говорю, ну давайте заплачу что-то. там, Ты же время тратил mm -hmm. за. Я сам пишу за, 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 за хорошее, да. То есть там твое рабочее время. Он говорит, ну вообще не брал никогда. Он говорит, ну мы же друзья. Мы же друзья. Я говорю, ты время, ты день потратил, как бы. Вот мы же друзья, да. Потом вот, шлема он нам делал. Потом началась война. И вот, и он шел. Вот. И я его с пожертвований. То есть то не, мой, не мой гроши, это мои, это только то мой отпуски, мои билеты. Да, так гроши люди приводили. Вот, я купил ему бронежилет с этих грошей. И он мне писал, что вот Английский хороший, там уже нашел поставщиков хороших. И он ему писал, вот классный да, жилет И он нее звонил, я помню. Мы по мессенджеру мы с ним говорили. А через две недели его убили в Бахмуте. Э, Получилось осколочное ранение в голову, там у него еще инсульт, воспаление легких, он лежал в коме несколько дней, и умер. А вот, это и... на початку или... Нет, это уже было. Недавно был год. В Бахмуте самое Собто такое творило. Это Вендес Рик пробоевал, уже да. больше. Так. И он мне подарил стремена. Он мне выковал стремена по находке археологической у нас здесь в замке Крестоносов, в бельвар, в Ирданской долине, в госпиталеров были найдены стремена. Вот. Он мне в подарок выковал. Я вот с ними езжу, его вспоминаю всегда. У -у. Это может быть свях, гвоздь. Это может потом развить наконечник для стрелы. Що ми вже почали про війну тут і там. Ви їздили на початку. Ви багато розповідали, що туди Це спонтанно було рішення? Чи ви так все-таки сиділи, обдумали з дружиною, проговорили? Ну, ну конечно, Я тут підготував, всіх предупредив. Я заліз в інтернет, посмотрив, що там ще відбувається. Волонтери приїжджають, я слышала. Тобто я услышав, що деякі наші люди, мої друзі, привозят перевязочный материал, который уже закончился в Украине, слышишь, уже в Европе все скупили. Залез в зале хороший. Вот. И его привозят на границу и передают. Вот. Я понял, что должен приехать. То есть как приехать, что-то, что-то. Вот я должен приехать во Львов, потому что Львов бомбят, потому что это мой город, в котором я вырос. Я, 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 не часто там бывал, у меня были, я 30 лет там не живу, у меня были перерывы, когда там 12 лет не было, то занял своей жизнью, у меня своя жизнь, да, своя страна здесь. Ну, вот в последнее время старался все чаще и чаще, ну, такое случилось, то есть я считаю, ну, тут я должен приехать туда, да, и что-то сделать. То есть я принял решение, что приеду, а дальше что сделать наиболее эффективно, чтобы не была просто прогулка, да. То есть я взял отпуск за свой счет, купил билеты, понятно, да, это все мои проблемы. Вот, и, и тут я связался с людьми, которые отправляли туда медикаменты и говорю, я вот еду, я могу взять. Они знали уже, что брать и кому передавать. То есть уже цепочка была. А плюс моя родственница сказала, Гена, тут приюты собачьи, притулки, вот она там с собаками тоже. Окей, они мне сказали, что привезти. Я тут опубликовал, связался с знакомыми. И, и мне привезли, вот там были тесты на инфекционные заболевания, шовный материал, вот. А потом вообще неожиданно получилось. Стали приходить, стали приходить незнакомые люди, приносить ящики. У меня нет дома. Они говорят, пришел какой-то мужик. Поставил ящик с шовными материалами. Помогали мне эти некоммерческие организации, приюты для собак в Израиле, которые сами дышат на или живут там на пожертвования. Они очень много мне дали. Не официальные структуры. Официальные структуры собирались долго. Говорили, вот мы едем, мы собираем груз. Я говорю, я еду уже послезавтра, давайте я что-то уже на себя привезу, как бы, если я ну, с отчетностью, с бухгалтерией, все как бы. В общем, машина долго разворачивается, да, официальная. Я говорю, короче, ладно. В общем, сколько мог, на себя привез. Я привез грузы, раздал. я, когда уезжал, мне люди приносили деньги. Знакомые просто говорит, знакомые, говорит, вот ты едешь, вот купи там что-то. И, и, и деньги продолжали приходить. И с ними, ну, то есть я, я должен что-то с ними делать, да, это чужие деньги. гроши это мои гроши, так. И я, я их снимаю, я стал покупать. А что покупать? И вот, в общем я связался с волонтерами. И, и мне говорят, воинские части, там, друзья, вот у меня реконструкторы, которые призвали, работники исторического музея Львовского. И я просто говорю, что вам нужно для части. Говорит, тут нам нужен такой список, вот я мои гроши, такую сумму. И вот по списку я иду в аптеку. Одну, вторую, третью, меня уже знали о всех аптеках, я уже заходил просто. говорю, мне нужно столько-то. Где-то на час я, как раз мне был, я выходил, там было время обеда, они там собирали мне эти ящики. Это незнакомые люди все. Я звонил по телефону, который мне дали, приезжали другие люди, которые грузили это в машину, и через два дня я получал фотографию, сообщение, что это приехало туда, куда-то, в зону боев, туда, на восток. Mm -hmm. То есть очень быстро работала цепочка. И она с каждым днем становилась все лучше и лучше эффективнее. Это было невероятно. Это было эффективно. и классно. То есть, в принципе, ну, как бы считается, что люди же не могут, мы же не можем без государства, да, мы же друга сожрем, да, в обычное время, да. То есть нам нужен ночной сторож, который будет нас охранять и нас друг от друга. А тут я увидел, что Появляется на треба. Все працюет. Да, все працюет. Понятно, что если бы не война, мы бы yes. опять друг друга начинаем ненавидеть, как бы левые, правые, там, либералы, консерваторы начинают друг там против друга. Но тут как-то все в такой момент единения, да. Деньги стали приходить еще больше. Я понял, что я уже не могу уже на Коперника работать, просто не успеваю. Рабочий день, работа аптек. Я просто в соцсетях публиковал я начал с, с, WhatsApp, с форумов нашей школы, где дети учатся. Вот тут школа Крамин, где жена работает, там пацаны учатся, дочки там другой. Я публиковал, говорят, что в Украине, как бы вот я скупаю в местных аптеках по спискам необходимые вещи. Вот, для ВСУ там могу бронежилеты. То есть вначале просто давал деньги, а потом я нашел поставщика, который э, там у него были дешевые цены, хорошие вещи. Ну, через там людей мне посоветовали сразу, да вот и я говорю я а вот можете переводить деньги я сейчас во Львове и есть требования списки есть стопочка тут это вот уже такой семейный архив тут а вы занимаете да это расходы доходы это вот сколько я получал денег это три мои поездки я вот число 25.03 я разбивал вот на колонки, на что перевели деньги, же это на животных, там на людей, это на, на армию, там в долларах или в шекелях, я не помню, я там переводил. И потом сколько я потратил, я купил, потом сколько осталось в течение дня и угу. так дальше. И так кожен день. Вот у вас было там три основные направления, вы сказали, это медицина? Да, или... люди, то есть, на что люди переводили? А на что люди переводили? Это у вас было три направления, это медицина? Кто-то переводил просто вот, кто-то переводил вот беженцев. Медицина, да. Кто-то перешел на ВСУ, кто-то писал там на притулке для тварин, да. Uh -huh. А кто-то писал просто, да, куда на твое усмотрение. Сколько Ратус... всего там было разъездов? Три раза был. Я бы и осенью поехал, но ну, вы знаете, что осенью у нас случилось. Вот осенью уже может... тот опыт уже пригодился здесь, к сожалению. А что пригодилось из того опыта там? Это то спонтанные сборы. Что пригодилось? Э, Пригодилась механика принятия решений. Встал и поехал. Ну, конечно, нужно сделать домашнее задание, нужно проверить, что где найти какие-то связи, но в принципе важно делать. То есть встать, вот там это всегда не вовремя. Всегда есть работа, всегда есть учеба. То есть у меня университет там пролетел из-за этого учебный год. Э, окей. То есть решил, сделал. Встал, собрал вещи, поехал. Этих как-то так приготовил. Ну, как бы я на них тоже отвечаю, да. То есть, нужно. Это очень важно. Эта тема очень важна, да. То есть если те, кто ты отвечаешь. Нет, я не осуждаю, никого есть люди, которые там уже по 10, тысяч, по 10 лет сидят, да, молодцы. Вот. Но этих приготовил и уехал. То есть принял решение. Да. И я вот, когда все это у нас в октябре случилось, я там, через несколько дней мы уже были там. Просто люди спонтанно собрались. Как в Украине. То есть я видел, что работает. Я видел, что запрацюю. И я знал, что у нас получится, потому что это получилось там, в Украине, я уверен, что у нас это получится. То есть до того, как государство проснулось, до того, как проснулись э, всякие организации, Министерство сельского хозяйства, МВД, армия, был бардак, конечно, понятно. И, но люди собрались и стали работать, и все это очень быстро становилось все более и более эффективно. Вот как я был в Украине, буквально за дня в день вот эти вот связи налаживались, как нервная система, как нейроны строились, да, это волонтерская работа, так и здесь. Очень здорово было. То есть э, Вера в людей как бы воодушевляет, да. И этот опыт мне пригодился. То есть ехать, делать и верить, что получится, то, что это получилось уже. И приходили люди. И мы ездили по этим поселкам. Вначале это было абсолютно дикое такое движение. То есть мы... потом это было уже сары, потом уже перестали пускать, конечно, да. И мы вывозили все живое, что там осталось. Сначала думали собак, мы были под собак заточены там ветеринары сидели, в том кошки, куры, рыбок, мы в Берри зашли, там вообще ничего живого не было, там все собаки убиты, там трупы лежали, кровь, стоял аквариум с рыбками, так я говорю, хоть аквариум вынесем. Зважаючи на те, що ви займаєтеся реконструкцією історичною, чи бачите ви якісь схожості епохи тієї, якою ви займаєтеся реконструкцією, так? І щось сьогодні є у вас якісь от паралелі, чи немає взагалі нічого? спільного? Звісно, є. Навіть їх, який зараз прячеться в подземельях, знаєш о нашому проєкті. десятиліття государства, государство, як крестоноси були уничтожені. То есть, в принципе, они здесь пережили... То есть это было уничтожение всей армии. За три дня были уничтожены все, все боевые силы государства, а потом они пережили, ну, в принципе, то, что называется геноцид. Да. И, то есть их тут уничтожили, их всех изгнали. Э -э и он говорит, что как бы вот таким мистическим уровнем пришло ваше время тоже. Конечно, все это чушь. Ничего не предначертано. Все в наших руках. Но у нас даже есть теория хаоса, да. Бабочки. то есть ничего не повторяется, ничего не может повториться, но уроки есть, то есть есть уроки, есть темы подумать, есть какие-то модели, есть модели, но любой, то есть по теории хаоса любое вмешательство там третьего фактора уже делает будущее непредсказуемым, поэтому это параллели напрашиваются, исторические параллели всегда напрашиваются, исторические параллели очень опасная вещь, потому что они никогда не повторяются. Ну, можно вспомнить Гегеля, сказать, что где-то по спирали что-то где-то повторяется, конечно. То есть есть параллели, тема опасная, и все в наших руках. Нужно воспитывать элиты, правильно? Должна быть ротация элит, и элиты должны быть адекватными. Адекватными и ротация. И люди должны хорошо делать свою работу, да. И делать свою работу ответственно. И тогда все можно изменить, по-моему.